друзья! Мы находимся сегодня на территории национального парка Казахстана Бурабай. И посмотрите, что мы сделали со своей палаткой. Мы пробили в ней окно в космос. Это наши сверхлегкие раскладушки. Они по 2 килограмма весят. Сегодня мы взяли с собой другую печку, нашу корейскую. Пусть все будут здоровы и счастливы. Давайте, друзья. День! Здесь можно разбивать палаточный лагерь или можно с автокемпингом сюда приезжать. Вот поэтому нам здесь очень нравится. Дрова можно отсюда подкидывать. И просто плачет. Взрослый мужик. Вот этот вот кусок мяса я бы отдал бы ему. Поделился. Я так за него болел. Будем при помощи пауэрбанков согреваться в спальниках. Так, скидываем счетчик на нули. Так, все, скинули. Пойдем сейчас по трассе и посмотрим следующую заправку, сколько проедем километров и сколько заправим литров. Будет видно. Так что, добрый путь. Добрый путь. Заехали на елочку, чтобы немножечко отдохнуть. Да, кстати, сейчас посмотрим, сколько проехали. 189,5 километров проехали. Настоящая весна. Зарядку делаем. Затекает спина немного. Немного передохнули и теперь снова в путь. Да, поедем.
Смотрите, друзья, мы проехали 254 километра ровно и заправились 24 литра 280 миллилитров. Такой, в общем-то, расход.
шикарно просто. Да, потому что так холодно, а вот так вообще класс. Просто шикарно. Как я обычно делаю. Все. Устал. Я ничего больше не хочу. Ничего я не знаю. Буду спать. Слушайте, а вот так классно уже на этом полу. Не холодно. Я вообще не чувствую холода. В такой красоте. Угу. Вообще класс. Так. А вот там вот рядом дорога проходит. И поэтому там нет-нет, машины проезжают. Да. Так. А пакеты все мы будем оставлять здесь. Они не будут мешать, потому что я как обычно ставлю раскладушки. И весь шмурдюк прям под раскладушки и кладу. И не видно. Главное, чтобы было не видно. Такая здесь красота, друзья. Неимоверная просто. И посмотрите, что мы сделали со своей палаткой. Мы пробили в ней окно в космос. А вот и наша печь. Слушайте, вот красота. Сегодня мы взяли с собой другую печку, нашу корейскую. Она такая слабенькая, из нержавеющей стали. Можно сказать, летняя, да? Больше так, для красоты. Ну, сегодня не так холодно вроде бы. Разделка села просто идеально. Здорово. Так. Открыли полностью наши шторки. И теперь можно обозревать все, что внутри происходит. Друзья, кто помнит, это наши сверхлегкие раскладушки. Они по 2 килограмма весят всего. Можно держать одним мизинчиком. Вот.
И надо их сразу сюда. Вот. А все, что останется, лишнее, ненужное, все сюда. Вот сюда. И не видно. С глаз долой, из сердца вон. Да. Как будто порядок. Солнце уже полностью скрылось. Вот там вот за горой, за лесом. И вот оно, озеро Щучье. Все, наша палатка уже полностью готова принимать нас с Александром Евгеньевичем. Пойдем греться. Палатка летняя, но вот с этой печкой здесь так хорошо. Просто здорово. Да, печки здесь всегда не хватало. Ага. В прошлом году, если помните, нам стало жалко резать, пробивать окно там в крыше. И мы оставили его так.
Ну и в итоге вот особо не могли пользоваться, потому что у нас ночи летом тоже холодные. Да. Александр Евгеньевич замерз там за палаточкой. Слушайте, а там, да, прохладно. А вот здесь классно. А здесь Даже тепло, открыто. тепло. Да. И печь у нас, конечно, хорошо уже здесь работает вовсю. Да, и вот здесь вот тоже видно под диском. Ага. Мгм. А вот здесь у нас ребрышки. Сейчас будем готовить ребрышки. Заправим их хорошенько. И вот в такой вот красоте. Вон там вот наша Нива. А Вы там, видите лед какой, а? да, Я там щас ставлю. озеро. Да. Красота. Вот это красота, да, Сангенич? Да. Помидоры, перец и укроп у нас замороженные. Мы всегда так делаем. Морозим на зиму, а потом всю зиму едим. Сейчас их целиком прямо сюда и закинем. Даже нарезать не будем помидоры. Прям вот так вот. Здесь у нас перчик, лавровый лист, 2 вида перчика. Но мы забыли добавить немного масла растительного. Кстати, как пахнет, а уже. Вот так вот. Достаточно. О, у нас горящий же есть. Можно попить, кстати. Стаканчики достала. Ага. Солнце совсем село. Вообще уже темно стало в палатке. Вот. Ну, мне кажется, выдержит нормально так. Ну-ка. О. Аж ослепляет. Ой, сколько здесь-то места можно здесь сидеть. Места здесь у нас Да. полно. Кстати, пол теплый даже стал. Вот такая вот красота у нас в дверь. В печке можно сидеть. Да, кстати, что хорошо, У нас печь посередине, да? печь прямо посередине, и вокруг нее можно прям вообще хоть где Да. усесться, Да, вообще классно. и будет тепло. Сейчас там тоже фонари повесим. Угу.
Посмотрите, как будто бы рисовали горы прямо вот с этого пейзажа. Прямо отсюда. Вот они здесь сидели и рисовали. Да? Чаю горячего захотелось. Так. А еще у нас есть ватрушка вот такая вот, одна на двоих. Сейчас ватрушку перекусим с чаем. Ничего себе. Так тоже. Ой. Вот, друзья, кстати, многие советуют вот так наливать. Так вот часто почему-то проливается, поэтому мы вот по старинке вот так наливаем. Это ваша. Это моя. Вроде поровну, да? По-братски. А почему вам маленькая, а мне большая? Потому что всегда вы делаете наоборот. Такой перекус у нас скромненький сейчас будет с чаем. Да, а Пока. потом будет основное блюдо. Пока готовится основное блюдо. Ой, так приятно, да? Слышать птичек тут. А знаете почему? Потому что он тоже есть хочет. И он чувствует вот это. А, Вот этот запах. Понятно. Ну, пока всем приятного чаепития, наверное, да? Приятного. Да. Всем тепла, добра, мирного неба над головой. Пусть все будут здоровы и счастливы. Давайте, друзья. День. О, кстати, горячий. Сколько он часов уже? Ну, горячо. Так. Это стоит того. Вкуснейшие ватрушки с вишней. Наивкуснейшие. Они покупные, но это класс. А еще если маслицем помазать, вообще будет класс. Да. Давайте за классный отдых. Красота. И можно лечь спать. Зажгли наши фонарики. Александр Евгеньевич уже все отдыхает. Моя подушка там, спальники там. Так не Вот холодно, так слушайте. вот. Вообще не холодно. А здесь тепло. Хотя палаточка у нас летняя. И вот Печка здесь. греет. И вот здесь у нас вовсю шипит мяско. Но ребрышки нужно долго готовить. Минимум 2 часика. Но надо еще поужинать. Какой коньячок у нас. Александр Евгеньевич там складывает дровишки. И так светится наша палатка среди сосен. А здесь
Здесь зажгли фонари. Пойдемте посмотрим. Ух ты. Проваливаюсь в снег. Красиво горят фонари. Такие сосны красивые на фоне ночного неба. Фонари зажигаются, реагируют на движение. Здорово. Мне так кажется, или как будто теплее стало, да? Нет, тепло это в палатке. А, в палатке? Ну, Да. здесь же открыто. А вот здесь холодно. У меня прям руки замерзают, знаете? Да, холодно. Да. А там в палаточке у нас тепло-тепло. Ну, вот здесь около печи особенно. Сидим, отдыхаем с Александром Евгеньевичем. Я лежу. Да, ждем, когда же приготовится наше мяско. Машины туда-сюда тут проезжают постоянно. Мгм. Здесь даже интернет берет, слушайте. Даже интернет есть. Вот что значит отдыхать в охраняемой зоне, Да. в зоне отдыха. Дверцы мы вот таким вот образом спустили. И свежий воздух, конечно же, проходит в палатку. Но при этом очень-очень тепло тут. Запирать не стали. Замочек не запирали. Ой, Такая холодный, так темень. холодный воздух идет, знаете. Ага. Так темно там. Ну, вы Здесь знаете, вот хорошо. что можно сказать? Вот эта наша печь, которую мы тоже ее очень любим, она из нержавеющей стали, медицинской. И вот, если честно, конечно, нержавеющая сталь, ну, не дает она такого жара, как вот наша та вот толстая. И здесь миллиметровая сталь всего. Но для таких выездов, мне кажется, она просто идеальна. Это самое то, вот для Да. летних выездов она легкая у нас совсем. Да, на 4 или 5 килограмм. Да, максимум. что-то в районе 5 килограмм весит. Конечно, с палатками вот зимними, да, тоже можно греться, мы тоже выезжали, но до 20, минус 20 градусов вот, мороза. В ней будет достаточно с ней комфортно. Но ниже это уже будет действительно мучение, это уже будет, наверное, холодно. Поэтому каждая печка для своей температуры нужна, как мне кажется. Угу. Для своих условий. Да, для своих условий. Друзья, сегодня подсчитали еще раз расход наш по трассе. Получается у нас примерно 9,5 литров, если при средней скорости ехать 100 км в час. Именно по трассе. Ну, по большому счету, нам очень нравится вот такой вот отдых. Мы приезжаем вот сюда, и здесь можно хорошо отдохнуть. Вот у нас 4000 тенге взяли за палатку, ну и стоянку машины, получается. На территории этого национального парка очень много разных зон отдыха. Вот, а мы любим именно вот эту зону отдыха, потому что здесь можно разбивать палаточный лагерь или можно с автокемпингом сюда приезжать. Вот поэтому нам здесь очень нравится. А так, конечно, здесь есть на любой вкус зона отдыха с отелями, с бассейнами и так далее. Вот. Но мы предпочитаем вот такой вот отдых.
Какая красота. Да. А запахи. Слюнки текут. Ага. Голова кружится. Сразу же чайник поставим. Дрова можно отсюда подкидывать. Наш скромный ужин готов. Просим к столу, Сангенч. Слушайте, как вы долго ждали их, да? Ваше любимое мясо. Да. Обожаю мясо. Руки дрожат. Заметили, да? Хотя не такие мы голодные. Так. Давайте попробуем. Слушай, ну не... А он, смотрите, отделяется оттуда. От Не, косточки. не удержать кость. А, она вылезла. Вот Да. так вот. А я хотел его прям, знаете, руками поесть. Возьмите другую. Я, наверное, его вилкой попробую. Ой, а он отделяется оттуда. А он рвется весь, смотрите. Вот. Шикарно. Да. Приятного аппетита. Да. Вот, спасибо. Друзья, всем приятного аппетита. Кто сейчас за столом, кто ест, кто чай пьет. Всем приятного аппетита вам. Приятного. Спасибо. Он просто тает во рту. Стоило ждать. Обалденно. Наша капустка. Ну как вам? Как тушенка. Угу. Прям так разладится хорошо. Да. Ну, в принципе, он по запаху уже давно был готов, да? Угу. Он, наверное, давно и был готов, просто не был такой мягкий. Такой вот кусочек мяса. Хороший. Очень вкусно. Капуста вообще шикарная была. Угу. Тает просто, а? Ну, в принципе, жевать-то и не надо. Ну, вы посмотрите, какая красота, а? Какая красота. Сколько мяса и одна морковка. Нереально вкусно просто. Нереально. Ну, посмотрите. Просто тает во рту. Просто тает.
Хочется с вилочки спасть. Ну, посмотрите на него. Ну как его можно не съесть? Аж блестит. Да. Варвар до мяса дорвался. Посмотрите, а. Красота. Вот такие выходные я люблю. Дома Лиля также вкусно готовит. Но на природе это еще вкуснее. Чаек закипел, смотрите. Чаек надо попить. Я не могу описать, насколько он вкусный. Этот кусок. Кусок мяса. У Джека Лондона есть такой рассказ «Кусок мяса». И вот когда я был парнем лет 7-8, я только в школу пошел, на меня этот рассказ, он очень большое впечатление оказал. Знаете, там вот старый боксер, очень техничный. Я сам просто когда-то боксом занимался тоже. И вот он выходит на бой с очень молодым и перспективным бойцом. Но он не такой техничный, как этот старый. Но он очень голодный. И ему не хватает вот этого куска мяса. И вот он весь вот этот вот рассказ, он с супругой своей, они вот просят даже мясника дать ему в долг кусок мяса. И тот ему не дает этот кусок мяса. Вот жена сварила какую-то перловку, и он пошел на этот бой. Он стоял, не бил где-то раундов 7-8, и изматывал противника, чтобы потом нанести свой коронный удар. Но, к сожалению, так и не смог это сделать. Я очень плакал, когда читал этот рассказ, вот, честно говоря, и вот вспоминаю. Вот сейчас почему-то вот так вспомнил вот это вот, как вот он проиграл, знаете, и вот сидит в этом парке на скамейке и просто плачет. Взрослый мужик. Вот этот вот кусок мяса я бы отдал бы ему. Поделился. Я так за него болел. Эх. Я хочу, чтобы у каждого, друзья, у каждого из вас был кусок мяса на столе. Вот столько их, сколько нужно. Вот от души вам это желаю. Чтобы были сыты ваши дети, ваши родители были здоровы. Чтобы у вас у всех все было хорошо. Да, От дай души. бог. Дай бог. А я продолжаю есть свой кусок мяса. Ну нереально просто. Так, хорошо, мы поели. Так вкусно было. И почти все мясо съели. Пришло время попить чай. Чаю хочется, да, Сангеич? Прям очень горячего после жирных ребрышек. Кстати, посмотрите, какой он крепкий. Да. Ну, можно держаться вот здесь. Осторожно только. Чай наливаем по чуть-чуть, чтобы можно было держать стаканчик. А то он металлический, нагревается очень сильно. А у нас всегда металлическая посуда. Кстати, это для того, чтобы, если что, отпугивать животных.
Да, ну и не Ну и не бьется бьется. она, да, легко отмывается. Можно даже вот так вот раз налить чаю, и чтобы он не остывал где-то рядом с печкой или даже прям на печку поставить. Ну, в Мгм. общем, вот так вот многофункционально все. Как же тепло, слушайте. Здесь прям хорошо, а на улице холодно. Да и я с улицы зашел, мне аж так жарко стало. Обещали так тепло, 0 что я аж вот градусов на снял. улице. Но там, по-моему, Ну, машина вся в инии прям. да, там, по-моему, ниже 0. Еще? Ну, вообще-то есть у меня. Да? Ну еще чуть обновим. А еще у нас есть клубничное варенье. Хотите? Варенье, вы знаете, вот вроде бы заманчиво звучит, но нет, это уже будет лишним для меня. Так объелся. Вы хотите? Нет. Я наелась. Наелась, тем более перед сном. Не, я что-то варенье не хочу. Наверное, кошмары будут сниться. Теперь столько мяса съесть на ночь. Почему? Ну, мясо-то тяжело переваривается. О, это да. Так. Это да. Сейчас, секунду. Я шпарил? Нет. Сейчас вот здесь как раз тряпочка Погодите, была. вот здесь, вот здесь, вот здесь, вот здесь. Нет, туда не Ого. дошло. Посмотрите, а. Так боялся сегодня перевернуть чайник. Перевернул не чайник. Бывает. Нормально. Дрова, дрова. Бывает. Еще благо есть. Ну, немножечко у нас вот эти вот ткани намокли. Но ничего, высохнут. Она сейчас у печки, можно так даже подержать. Она не горит. Так что она быстро. Да. Здесь даже вон полы теплые. У нас здесь 2 слоя кремнеземной ткани. Нижний уже совсем у нас старый и такой страшный уже на Кстати, вид. он худой стал, вы знаете? Как-то Похудел? худой он, да, он стал худой. Ну, конечно, А мы этот сколько лет какой-то- уже им пользуемся. Да, да, Мгм. да. А вот этот мы позже купили. А этому только чуть больше годика. Да. Мгм. И вот у нас бруски еще там на нем стоят. На нем Так что стоит вот так вот у нас подносик всё здесь. и печка. Печь гудит, греет нас. Да. Сангенч уже скинул с себя вон куртку, жарко. Нет, Я, здесь кстати, действительно тоже. жарко. Я, кстати, тоже вот скинула свою безрукавку и сижу налегке уже. Хорошо здесь, да, Сангенч? Да, обалденно. Так хорошо прямо. Ну здесь прям комфорт. Угу. Пошел в уборную руки помыть. Там получается, ну, чистый туалет. Теплая вода, даже горячая есть. Мыло можно помыть. Ну, конечно, на природе так, в дикой природе такого нет. Такой роскоши. Приходится с собой умывальники возить. Но воду тоже подогревать. интересно. Ну да. Да. А вот здесь вот, в этой заповедной зоне, да, вот в этом национальном парке Бурабай, зато вот так вот отдохнуть, это, ну, просто вообще, я не знаю, Да, классно. просто роскошь, да. Это классно. Ну, нормально. Сейчас высохнет. Нереально, слушайте. Нереально жарко стало. Жарко. Смотрите, какой месяц. Ох, какой месяц красивый. Ага, здесь на камеру, похоже, не видно. Наверное, не видно. Какой Такой красивый огромный еще, да, он? месяц. Прям гигантский. Яркий-яркий месяц. Ничего себе, он кричит. Ух ты, как кричит птица. Видели, да? Ага. Александр Евгеньевич тут уже вот спальники принес. Будем спать в своих теплых спальниках сегодня. Я думаю, пауэрбанки подключим сразу. Но включать их, наверное, сразу не будем. Потому что здесь жарко и так. Кстати, как мы поняли, в
прошлый или позапрошлый раз не нужно на самую, да, вот сильную ставить грелку Мгм. эту. Ну, лучше на самую слабую. Во-первых, самая сильная, она очень Жарит. быстро, она и жарит сильно невозможно, и пауэрбанк сажает. Мгм. Так. Ну и не холодно сейчас так, как тогда было. Нет, сейчас вообще не холодно. Ну, в палатке, по крайней мере, вообще тепло, я бы сказал. Но с печкой-то, конечно. Да. Ну, у нас еще, в принципе, дрова есть, но я уже не буду рубить ночью. Вот мы до конца спалим вот эти вот полежки наши. И все. А потом уже будем при помощи пауэрбанков согреваться в спальниках. Ух ты. Вот так. Все. Сейчас только проверим его. Все, пауэрбанк мы подключили. Вот он здесь в кармашке у нас. И сейчас посмотрим на включение его. Так, надо зажать его. Да, включается. Все нормально. Вот здесь есть 3 режима. Вот этот получается самый горячий. Потом есть вот такой вот. Это средний. И зеленый это самый слабый. Но самый слабый даже нормально греет. Сейчас мы его выключим пока. Вот так вот. И если вдруг станет прохладно, в чем я в принципе сомневаюсь, тогда включим. А так, я думаю, и этого хватит. Но здесь уже как сауна. Вот здесь, по крайней мере, вообще нереально. О, как же хорошо, а? Мне, знаете, чем понравилась вот эта палатка вообще? Она, вот, ну, в сочетании с этой печкой. Вот мы ее сейчас закрыли, а вот здесь она все-таки, да, проходит воздух. И на такое обновление воздуха, вот, не знаю, он не спертый здесь какой-то, вот, не выжженный вот с помощью вот печки, да, постоянно новый обновляется кислород. Прям легко дышать. Ну, особенно здесь, в сосновом бору-то. Мгм. Вообще здорово. Вот я лежу, мне прям ничего не надо, никакого дополнения, ничего не надо больше. Лежу классно. Здорово прям. Ну что, спокойной ночи. Всем спокойной ночи, друзья. День был такой Насыщенный, кстати. насыщенный. Да, непростой, но насыщенный и такой плодотворный. И как всегда, он очень быстро пролетел. Да, очень быстро пролетел. Наконец-то мы легли. Так хорошо. Ноги вытянули. Отдыхаем. Всем спокойной ночи, друзья.